только готовые поели. Дежурные стоят, смотрят, что, смотрят, что У нас не, нет такого стеснения. чтобы разогревать то, что они приносят из дома. Вы нам надали и зашли до Анатолия. Да, секундочку, ходиночку. наш раскрыть потенциал ребенка и сделать его да и в принципе электросушилки с...

Сейчас мы посещаем школы. Сегодня мы посетили две школы. Это в рамках проверки готовности школ к новому учебному году. И в этом году достаточно много средств выделили на управление образованием. Вот в одной школе мы посмотрели компьютерный класс, новый установленный, интерактивные доски, которые получили в этом году все школы. И компьютерные классы тоже получили все житомирские школы в этом году. И во второй школе мы проверяли готовность пищеблока. В этом году у нас в рамках по программе управления образования отремонтировано 15 пищеблоков, из них 5 в школах, 10 в садиках. Достаточно большой объем пищеблоков, которые, по которым проведены капитальные ремонты. И вот мы обсуждали вопрос, что примерно такими темпами, с такими объемами вложения денег нам необходимо 3-4 года для того, чтобы привести все школы города Житомира на тот уровень, которому они должны отвечать. В этом году, кроме кроме тех компьютеров, которые были закуплены для, за счет бюджета города, это 326 компьютеров, и все школы получили компьютерные классы, в этом году еще около 300 компьютеров поступит по государственной программе в наши школы. Поэтому это такой первый год, когда фактически все школы получат по два компьютерных класса без участия родителей. Что очень важно, мы отменили все программы 50 на 50 для того, чтобы в такой экономически тяжелый... Время не брать деньги с родителей. Только на покупку компьютеров было выделено 5,5 миллионов гривен из бюджета этого года. Это впервые такая сумма была выделена разово на покупку компьютерной техники в школах. И э, важно, конечно, то, что по результатам тендера экономия составила 2 миллиона 200 тысяч гривен. Это важно. Но гораздо важнее то, что Формирование тех заданий на покупку компьютеров впервые, э, впервые принимали участие именно учителя информатики. Э, не, не просто управление или там, заместитель или мэр сам вот решил, какие компьютеры надо купить, а именно учителя информатики, те люди, которые работают непосредственно с детьми на этой технике, они э, формировали техническое задание. Это позволило нам купить компьютерную технику, которая еще ну, долгие годы будет служить верой и правдой и будет отвечать всем тем требованиям, современным требованиям по обучению детей.